Лекция по Шримад Бхагаватам. Песнь 1, глава 1, текст 1. Прочитанный его божественной милостью Аче Бхактивидантой с вами Прабхупадой 21 февраля 1975 года в Каракасе, Венесуэла. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So, last night we discussed about the Итак, вчера вечером мы говорили об изначальном источнике всего. So, he explained here, Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. This is already asserted. Итак, здесь объясняется Ом Намо Бхагавате Васудевая. Это определяет, что Васудева, Верховный Господь, есть Васудева, потому что Он присутствует повсюду. Сегодня вечером состоялась дискуссия о том, что у Бога нет какого-то конкретного имени. Но Его называют разными именами в зависимости от различных Его деяний. Например, Бог присутствует повсюду, поэтому Его имя Васудева. В Брахма-самхите сказано, что Бог находится в этой вселенной Андантарастхам, и не только во вселенной, но Он находится в сердце каждого и также в атоме. Поэтому Бог безграничен. Бог не ограничен тем, что у Него только гигантская вселенская форма, но Он также способен войти в атом. Поэтому на ведическом языке Бога описывают так: Анор Аниян Махато Махиян. Он больше величайшего и меньше мельчайшего. У Бога две категории экспансий. Он распространяет себя как свамша или личные экспансии. А другая его экспансия – это вибиннамша, отделенные экспансии. Итак, Бог распространяет себя лично, то есть Он распространяет себя как Рама, Нарисимха, Вараха, Вамана и множество других воплощений. Это Его личные экспансии. И вот Господь Чайтанья, Нитьянанда, они тоже являются личными экспансиями Господа. Это одна категория экспансии. Другая категория экспансии – это вибиннамша. Например, мы. Мы тоже экспансия Бога. Но вибиннамша означает мельчайшая частица. Например, солнечный свет. Солнечный свет является сочетанием ярких корпускулов. Очень маленькие частицы, светящиеся в сочетании, именуются солнечным светом. И мы, живые существа, являемся тоже маленькими светящимися корпускулами Бога. Таким образом, Бог распространяется повсюду. Майявади, философы, имперсоналисты считают, что если Бог распространяет себя повсюду, то как Он может быть личностью? Это объясняется в Бхагавад-гите.
that I am Кришна, Бог, говорит, что я распространяю себя в своих личных формах повсюду. everything is existing. Все существует благодаря мне. But still, Тем не менее, я не являюсь всем. it's like God has expanded in this microphone. The microphone. Например, этот микрофон также является экспансией энергии Бога, но это не означает, что мы должны поклоняться микрофону. So God has got that power that although He has expanded Himself in His impersonal form everywhere, still He has got His original existence. У Бога есть такое могущество, хотя Он распространяет себя в безличные формы повсюду, тем не менее Он существует как отдельная изначальная личность. A small example can be given in this connection. Just like a father, he has given birth to hundreds of children. That does not mean the father is finished. Можно привести в этой связи такой пример. У отца может быть 200 детей, но это не означает, что сам отец прекращает свое существование. It's expansion of the father, but father keeps himself as father. Эти дети являются экспансией отца, но отец остается отцом. So, in this way, he is Vasudeva, means he is present everywhere. Таким образом, он Васудева, что означает, что он присутствует повсюду. He says in the Bhagavad Gita, Sarvato Manipadastat. He has got his hands and legs and eyes everywhere. В Бхагавад-гите он говорит, что его руки, ноги и глаза повсюду. Because the part and partial expansion of God, either Vishnu Tattva or Jiva Tattva, they are everywhere. Поскольку неотъемлемые части Бога, будь то Вишну-татва или Джива-татва, присутствуют повсюду. Besides that, God is existing in everyone's heart, the super soul. Помимо этого, Бог пребывает в сердце каждого как сверхдуша. So the super soul is giving direction to the individual soul. Итак, сверхдуша указывает направление индивидуальной душе. Therefore, in the Bhagavad Gita, it is said, Aham sarvasya chaham vidishan nivishya. Ridhi means in the heart. Поэтому в Бхагавад-гите сказано «Сарваси чахам хриди саннивишта». Хриди значит «в сердце». Я пребываю в сердце каждого. Matta smriti jnanam apohanam cha. Because God is situated within my heart, therefore He is giving me direction. Поскольку Бог пребывает в моем сердце, Он указывает мне направление. So our remembrance and forgetfulness is due to God. И поэтому мы помним о Боге или забываем Его Sometimes we благодаря forget Ему. something and try to remember. Immediately God helps us. It is this. Иногда мы что-то забываем и пытаемся вспомнить, и Бог сразу помогает нам, напоминая. And we say, yes, and now I remember. И мы говорим, да, теперь я вспомнил. We are forgetting. Krishna immediately gives in. It is this. Then I Мы говорим, теперь я помню. Это означает, что мы забываем, но Кришна напоминает нам. Вот, и мы вспоминаем. God by His plenary expansion, He is situated everywhere. Таким образом, Бог в своей полной экспансии присутствует повсюду. Therefore His name is Vasudeva. Поэтому Его имя Васудева. Now, Vasudev is the origin of everything. И Васудева является источником всего. So, that is explained in the Bhagavad Gita. Vasudeva sarvamiti samahatma sudurlava. Anyone who has understood that everything what we see, that is Vasudeva. Бхагавад-гита говорит, что каждый, кто понял, что все, что мы видим, это Васудева. But we should always remember that Vasudeva is everything. Still, everything is not Vasudeva. Тем не менее, хотя мы всегда должны помнить, что Васудева есть все не есть Васудева. Just like in a big factory,
in your country or in America. Например, в вашей стране есть большие заводы, например, завод Форда в Америке. Это огромный завод, и на заводе повсюду ощущается присутствие мистера Форда. If you have to see Mr. Ford, you cannot see the car Ford and you become satisfied. Но если вы хотите встретиться с мистером Фордом, вы не можете просто посмотреть на машину Форд и довольствоваться этим. So if I want to see Mr. Ford and if you see the car and you say, now I met with Mr. Ford, that is foolish. На машине тоже написано Форд. То есть если вы хотите увидеться с мистером Фордом и просто смотрите на машину и говорите, о, я встретился с мистером Фордом, это глупо. But Ford is not the car. Машина — это Форд, но Форд — это не машина. In this way, try to understand. Everything is God, but everything is not God. Таким образом, пытайтесь понять, все есть Бог, но все не есть Бог. In this way, you have to understand. Don't be misled by the Mayavadi philosophy that everything is God and my knowledge is finished. That is imperfect. Пытайтесь понять это именно так. Все есть Бог, но все не есть Бог. Не будьте сбиты с толку в этой философии Майявади, что все есть Бог, и на этом мое знание заканчивается. Источник всего. Что есть природа этого источника? Vasudeva is everything accepted. But whether Vasudeva is a living being or a dull matter. Васудева есть все, мы это приняли. Но является ли Васудева живым существом или мертвой материей? Nowadays, the theory, scientist theory is going on, that life is made of chemicals. В наше время, согласно теории ученых, жизнь состоит из химических веществ. That means matter. То есть это материя. This has been discussed 5,000 years ago by Vasudev, whether the origin of life is life or matter. Об этом еще 5000 лет назад говорил Вьясадева. Источник жизни. Жизнь или материя? So he said that the origin of everything is life. И он говорит, что источником всего является жизнь. Because Vasudeva is also life. And now you come to your argument and reason whether origin of life is matter or life. That we have to decide. Итак, он говорит, что источником всего является жизнь, потому что в Васудева есть жизнь. И вот мы приходим к аргументам и доводам. И является ли источником жизни материя или жизнь? Вот это нужно обсудить. Итак, здесь говорится, что источником является жизнь, потому что здесь сказано, I'm taken as the origin of this Krishna consciousness movement. That means I know everything directly and indirectly of all these movements. Например, если меня считать источником этого движения сознания Кришны, это означает, что я знаю все прямо или косвенно, все об этом движении. If I do not know directly and indirectly everything of this movement, then I cannot be called the founder Acharya. Если я не знаю всего прямо или косвенно об этом движении, то я не могу называться основателем Ачарьи. И как только источник становится знающим, если принять, что он знающий, значит, нужно принять, что он жизнь. Поэтому мертвая материя не может быть знатоком всего. Now it is said, Jato Annayat Isarasasya Thisu Avigna Sara. This Avigna means cognizant. The original source of everything, he has his brain, he knows, he has the power of knowledge, everything is there. That is the reason. Итак, здесь сказано, и то анваят нитардяш чартьеша абигьят свара, то есть он абигья. Абигья значит знающий, сознающий. Изначальный источник всего обладает разумом. Он знает.
is combination of some metal and some wax, everything is metal or something plastic. But they have not combined together automatically. A person who knows the art, he has combined all of them together. Now it is active. Любой материальный объект, например, микрофон. Микрофон является комбинацией каких-то материалов, металла, каких-то проводов, пластика. И все это не собирается автоматически. То есть тот человек, который знает ремесло, он может соединить это все в нужном порядке. И это заработает. Если этот микрофон сломается, я должен буду отнести его к тому, кто знает, косвенно или прямо, из чего он состоит. Поэтому источник всего, или изначальный источник всего, является знающим, он не мертвая материя. Поэтому здесь говорится о Абхигья, что значит «знает в совершенстве». Итак, Абхигья, можно сказать, что совершенное знание должно быть получено от вышестоящей личности. What is the mechanical arrangement of this microphone? But if I want to know it, then I must go to a perfect knower who can explain me that these ingredients or these parts of the machines are there. Например, если я хочу узнать о механическом устройстве этого микрофона, я должен обратиться к знатоку, который может объяснить мне, из чего он состоит. Therefore, the question may be raised that the original source of everything is no one of everything accepting, but where he got the knowledge? Поэтому можно задать такой вопрос. Изначальный источник всего есть знаток всего, но откуда он взял знание? That God is the original Father, the Supreme Father of everyone, then who is God's Father? Например, иногда атеисты спрашивают, если Бог изначальный Отец, Высший Отец всего, то кто является Отцом Бога? The answer is that God has no father, he is self-sufficient. Ответ в том, что у Бога нет Отца, Он самодостаточен. Therefore, this word is Sarat. Sarat means self-sufficient. Поэтому используется слово сварат. Сварат значит самодостаточен. So far we are concerned, I have got my father has got father, his father has got father, go on. When come to a person who has no more father, that is God. Что касается нас, у нас есть Отец, у него есть свой Отец, у того свой Отец и так далее, и так далее, и так далее. Когда мы приходим к той личности, у которого Отца нет, это Бог. Так можно определить, если найдешь того, у кого нет Отца, это Бог. Если придет негодяй и скажет, я Бог, спросите его, у тебя есть Отец? Как только он скажет, да, у меня есть Отец, значит он собака. Я знаю, что в вашу страну приезжает множество лже-богов. Но спросите у них, проверьте их, у вас есть Отец? Если он скажет, да, есть Отец, значит, можете сказать ему, ты собака. Поэтому одно из имен Бога — нерожденный. Нерожденный значит, что он не был зачат никаким отцом.
Govindam Adi Purusham, Ishvara Parama Krishna Sachidananda Vigraha. Anadi, Adi. Anadi means he has no source of emanation. В ведах на санскрите сказано «Анади Ради», а «Анади» значит у него нет источника. Но он Ади, он изначальный источник всего. Therefore, it is said, Anadi Adi. Anadi means he is without any source. But everyone is on account of his presence. Поэтому говорится «Анадир Ади», а «Анади» значит он не имеет источника, но все существуют благодаря ему. It is simple understanding. There is no difficulty to understand God. Это простое понимание и не составляет труда понять Бога. Just like I got my father, father has got his father is Adi. Adi means the original soul. But when you go to Krishna or God, he has no one. He is self-sufficient. Try to understand the simple formula of understanding God. That God has no origin, but he is the origin of everything. Анадир Ади, у всех есть Ади. Например, у меня есть свой отец, у того есть свой отец и так далее. Ади. Ади значит изначальный источник. Но когда вы подходите к Кришне или к Богу, у него нет Ади, он самодостаточен. Постарайтесь понять эту простую формулу понимания Бога. У Бога нет источника, он источник всего. Now the next question would be, according to Vedic information, the original person is Lord Brahma. Следующий вопрос. Согласно ведической информации, изначальная личность есть Господь Брахма. When there was creation, the first created being was Lord Brahma. Когда возник мир, и первым изначальным существом был Господь Брахма. All other living entities expanded. That is the creation understanding. Из Брамы изошли все остальные живые существа. Так происходило творение. So one may mistake then Lord Brahma is the Supreme Personality of Godhead because he has nobody knew that by whom born Lord Brahma was born. It may be questioned like that. Кто-то может по ошибке заключить, что Господь Брахма является изначальной личностью Бога, потому что никто не знает, от кого он родился. Brahma is not the original source of everything, although he has created this universe. He is not the original source. Но Господь Брахма не является изначальным источником всего, хотя Он создал эту Вселенную, Он не изначальный источник. Therefore, it is explained here that the original person is Vasudeva or Krishna, and he gave intelligence to Brahma to create this universe. Поэтому здесь объясняется, что изначальная личность — это Васудева или Кришна, и Он дал разум Брахме, чтобы создать эту Вселенную. But if we put this argument that Brahma was alone, how he took instruction from the superior person? Но если мы выскажем этот аргумент, ведь Брахма был один, как он мог получать наставления от какой-то личности свыше? Therefore it is said, Tene Brahma Jida, the Supreme Personality of Godhead, Vasudeva, instructed him from within the heart. Поэтому говорится, Тене Брахма Хрида, Верховная Личность Бога Васудева, дал наставление Брахме из сердца. That is not only for Brahma. I mean, that is not the only prerogative of Brahma. Krishna, we have already stated, is stated in everyone's heart. If you want to consult him, he can give you. И это прерогатива не только Брахмы. Кришна, как мы уже сказали, находится в сердце каждого. Если вы хотите обратиться к Нему за советом, Он может дать вам его, дать вам наставление. The only thing is that you have to become qualified like Brahma so that you can receive instruction from him within the heart. Единственное условие, что вы должны стать таким же квалифицированным, как Брахма, чтобы получать наставление из сердца от Него. And what is that qualification?
That is also stated in the Bhagavad Gita. И в чем заключается эта квалификация? Об этом говорит Бхагавад-гита. Тесам сатадуюктанам бхажатам притипурвакам дадами будхиюгам там джена маму vijayati. Krishna said that I am situated in everyone's heart. Simply one has to become qualified to hear me. Кришна говорит, я нахожусь в сердце каждого, но нужно лишь обрести квалификацию, чтобы слышать меня. And what is that qualification? That qualification is practice of bhakti yoga. И в чем состоит эта квалификация? В том, что нужно практиковать бхакти-йогу. Tesam satadujukta bhajatam pritipurvakam. Bhajatam pritipurvakam means bhakti yoga. Always engaged in service of the Lord with love and affection. Баджатам притипурвакам — это означает бхакти-йога, то есть всегда с любовью служить Господу. So, tesam, those who are always 24 hours engaged in loving service of the Lord, to him only he gives instruction, you do like this. Итак, Тэшам, те, кто постоянно 24 часа в сутки посвящают себя служению Господу с любовью, только таким Он дает наставление поступать так-то и так-то. And what is that instruction? Jeno mam upajantite. The instruction is meant for giving him facilities to come back to home, back to God. И что это за наставление? Яна мама паянти те, то есть это наставление, которое дает ему возможность вернуться домой к Богу. Yet in this material world, we are struggling for existence, and therefore we are not happy here. Здесь, в материальном мире, мы боремся за существование, поэтому мы здесь несчастливы. Therefore Krishna said that sarvadhamman parityajya mamekam saranam vraja. You give up all these rascal engagements, you simply just surrender to me. Поэтому Кришна говорит: «Сарвадharman паритяджа». Отбрось эти ненужные занятия, просто предайся мне. And when we are surrendered, that surrender is Om Namo Bhagavate Vasudevaya. И когда мы предаемся, это предание заключается в Ом Намо Бхагавате Васудевая. That means Krishna Vasudeva, I accept your proposal. I offer my respectful obeisances unto you. Иными словами, Кришна Васудев, я принимаю твое предложение, я выражаю тебе свое почтение. Then begin your loving service to render to Krishna, and gradually you get instruction from within, you do like this, you do like this. Тогда вы начинаете свое служение Кришне, и постепенно вы получаете наставление изнутри. Поступай так-то, поступай так. So it is not difficult for anyone. It is very simple thing. And what is that simple thing? Manmana bhavavad bhakta madhyajiman namostu. Means always think of me. Manmana, you just become my devotee. Unless one is devotee, he cannot always think of Krishna. That is not possible. Это не составляет труда ни для кого. Это очень просто. Что это значит? Манмана бхавамад бхакто. Всегда думай обо мне, стань моим преданным. Пока человек не стал преданным, он не может всегда думать о Кришне. Это невозможно. Но с другой стороны, тот, кто думает о Кришне 24 часа в сутки, является преданным. Поэтому мы распространяем эти новости. Повторяйте Харе Кришна. Повторение Харе Кришна подразумевает размышление о Кришне. Кришна говорит: «Манмана бхава, всегда думай обо мне». He says that anyone who is always thinking of me within his heart is first class yogi. В другом месте он говорит, любой, кто всегда думает обо мне в сердце, является совершенным йогом.
But this is the example of becoming first-class devotee. Система йоги очень популярна в вашей стране, но это как раз пример того, когда человек становится совершенным йогом. And you haven't got to take so much trouble by pressing your nose or beating your head or this. Simply chant Hare Krishna. И вам не нужно подвергать себя многочисленным трудностям, зажимая свои ноздри, нагибая голову и так далее. Просто повторяйте Харе Кришна, и вы становитесь совершенным йогом. And as soon as you become first-class yogi, all power is within. И как только вы становитесь первоклассным йогом, вы обретаете все силы. Perhaps you do not know the yogic perfection, 8 kinds of power. Возможно, вы не знаете, но существует 8 йогических совершенств, Simply gymnastic practice 8 is not yoga. видов силы. Одна лишь гимнастическая йога — это еще не йога. Power is anima, laghima, mahima, prakti, siddhi, vasita, isita, like that. Anima means you can become smaller than the smallest. Вы должны развить эти мистические силы, анима, лагима, махима и так далее. Анима значит, вы становитесь меньше мельчайшего. Yogic perfection, he can become, you lock up anywhere and he will come out. Тот, кто достиг совершенства йоги, его можно запереть где угодно, и он выйдет. This is yoga siddhi. Not that a yogi is locked up and he cannot come out. Это йога ситхи, а не то, что йога запирает, но он не может выбраться. Это просто гимнастика. So yoga siddhi. The yoga siddhi you can get when you become perfect yogi, mahima also. You can float in the air. Вы можете обрести йога ситхи, когда станете совершенным йогом. Махима, вы можете плавать по воздуху. Это называется лагима. Now the aeroplane is going in the air, very good speed. But when you get yoga siddhi, your speed, because you become very light, you can go anywhere in a moment. Сейчас самолет может летать по воздуху с огромной скоростью, но когда вы достигаете йога ситхи, вы можете двигаться со скоростью света, вы можете оказаться в любом месте мгновенно. It is speedier than the mind. Это даже быстрее, чем скорость ума. You are sitting here and your paternal home may be 10,000 miles away, but by mind you can go immediately. Например, вы сидите здесь, а ваш родной дом может находиться за 10 тысяч миль отсюда, и вы можете в своих мыслях мгновенно перенестись туда. Такова скорость ума. You cannot take your body immediately there, but you can take your mind there immediately. Мгновенно вы не можете перенести туда свое тело, но ум вы можете перенести. So why it is possible? Because mind is finer than this gross body. Почему это возможно? Потому что ум тоньше грубого тела. That is stated in the Bhagavad Gita. Indriyani pararahu, indriya bhakparamana, manastu parabuddhi. The finer, finer, finer. That's like this gross body. This gross body means senses. The finer than this is the mind. В Бхагавад-гите говорится о тонких чувствах. Например, есть грубое тело, но и грубое тело состоит из чувств, но более тонкое чувство — это ум. Итак, система йоги направлена на контроль ума. Управляя умом, вы можете повелевать чувствами, потому что ум является господином чувств. Над умом находится еще более тонкий разум. Вы можете воспитывать свой ум при помощи разума. И это наилучший разум, когда человек занимает свой ум с его помощью в сознании Кришны. И тогда вы будете получать наставления изнутри, от Верховной Личности Бога, где бы вы ни находились.
So these things can be understood gradually and after purifying the mind. Итак, когда мы очистим свой ум, мы можем все это постепенно понять. At the present moment, on account of our material contamination, our mind is contaminated with so many material things. В настоящий момент вследствие оскверненностью материи наш ум осквернен многими материальными мыслями. If you purify your mind, then you come to the spiritual platform. Если очистить ум, то вы подниметесь на духовный уровень. That is intelligence via media between the spirit and the mind. First of all, body. Finer than the body is mind. Then finer than the mind is intelligence. And finer than the intelligence is the soul. И это разум, среда между душой и умом. Прежде всего это тело, ум, еще тоньше тела и тоньше ума разум. И тоньше разума душа. Если вы занимаете свой ум постоянно лотосными стопами Кришны, то он очищается. So this is the movement of Krishna consciousness, how to fix up the mind always at the lotus feet of Krishna. И этому учит движение сознания Кришны, сосредоточение ума на лотосных стопах Кришны. And it is called bhakti yoga. Это называется бхакти-йогой. So if you practice this bhakti yoga, then everything will be perfect in your life. Если практиковать эту бхакти-йогу, то вы достигнете совершенства жизни во всем. Мы распространяем бхакти-йогу по всему миру. Здесь находится один из центров. Воспользуйтесь этой возможностью. Это движение основано не на сантиментах, но на философии, на науке. Это авторитетное движение. У нас есть около 50 книг о движении сознания Кришны. Вы можете их читать, вы можете спрашивать у преданных, если не понимаете, и повторяйте Харе Кришна, и достигайте совершенства в своей жизни. Спасибо вам большое. Если у вас есть вопросы, вы можете задать. Обрыв записи. Самадхи значит всегда думать о Кришне. Она говорит, что в храме много майи, и что люди, которые живут в храме, обманщики. А где нет майи? Назовите мне место, где нет майи. Мы туда отправимся. В этом храме нет майи. Поскольку я в майе, я думаю, что храм — это майя. Об этом сказано в Бхагавад-гите. Любой, кто предается мне, преодолевает влияние майи. Поэтому любой в этом храме, они преданные, поэтому они не в майе. Сколько разных путей существует для самосознания? Только один путь. Бог один, и осознание Его
это один путь. There cannot be two paths. Не может быть двух путей. Just like, suppose, in India, the India is from here to the eastern side. Yeah. This is an example. But you cannot find the western side. Just like Columbus, he wanted to discover India. He did not go to the eastern side. He went to the western side. So he found America. Например, Индия. Индия находится сюда куда? В восточную сторону, да. Это просто пример. Вы не можете найти на западной стороне Индию. Как, например, Колумб. Он хотел открыть Индию, и он отправился не на восток, а он отправился на запад, и вместо этого открыл Америку. Итак, если вы хотите отыскать Бога, вы должны избрать верный путь. By Gyan, Karma, Jog, one can achieve God. That is not possible. Only by Bhakti. Об этом говорит Бхагавад-гита. Господь никогда не говорит, что при помощи кармы, гьяны, йоги можно достичь Бога. Это невозможно, только при помощи бхакти. Если вы хотите получить Бога, то вы должны совершать это преданное служение. Если же вы хотите майи, то вы можете избрать разные пути. Он говорит, что есть только один прямой путь. Он говорил, что Колумб тоже, если бы он продолжал плыть, он бы приплыл в Индию. Да, вы правы. Если бы Колумб плыл еще дальше на запад, он бы доплыл до Индии. Это означает, что если вы идете другим путем, то вы достигнете Бога, но спустя много-много жизней. Так что если вы хотите потратить много времени на достижение Бога, то вы можете избирать другие пути, разные пути. Но если вы хотите это сделать сразу же, встаньте на путь бхакти. Например, есть лифт, есть лестница, вы можете и по лестнице достичь верхнего этажа, но если есть лифт, зачем идти по лестнице? Воспользуйтесь лифтом, и он мгновенно вас довезет до верхнего этажа, а по лестнице вы будете весь день идти. Поэтому неразумные люди избирают другие пути, но разумный человек избирает путь бхакти-йоги. В записи. Он говорит, что он сын Бога, и мы это признаем. Да, поскольку все души, и Христос тоже душа, поэтому они едины. Он говорит, что вначале было Слово, и Слово было Богом. Что это значит? Это означает, что Бог был, и Бог — личность, поэтому Он может говорить, это Его Слово. Было Слово. Слово Бога — это означает, что Бог — личность. И поскольку Он личность, у Него есть Сын, Христос.
Он говорит, Бог свет, и Он внутри нас. Everyone will say one is knowledge. Да, каждый скажет так, любой, кто обладает знанием. Если вы следуете Библии, то вы тоже обретете это знание. We are after seeing people that he has got knowledge of God. It is not a question of Bible or Bhagavad Gita. We want that you become God conscious. That is our moment. Мы хотим общаться с теми людьми, кто обладает знанием о Боге. Вопрос не в Бхагавад-гите или в Библии. Мы хотим, чтобы вы стали сознающими Бога, и для этого существует наше движение. Srimad Bhagavatam, there is no such mention as Christian religion, Hindu religion, Muslim religion, or Buddha religion. There is no. Bhagavad says, Sabai Purushan Paro Dharma, Jato Bhakti Radhukha. That is first class religion, which helps one to love God. В Шримад Бхагаватам нет упоминания ни о христианстве, ни об индуизме, ни о исламе, ни о буддизме. В Бхагаватам говорится «Вайпумса парот дхармо». Высочайшая религия — это та, которая помогает человеку полюбить Бога. We are propagating, teaching people how to love God. That is our mission. We don't say that you become Christian or Hindu or Muslim or no. You become a lover of God. И мы учим людей любить Бога, такова наша миссия. Мы не говорим, станьте христианином или индусом или мусульманином, нет, станьте любящим Бога. So, comparatively, the process which you are recommending, that is the easiest process. Итак, в сравнении со всеми остальными процессами, тот процесс, который мы рекомендуем, самый легкий. That is admitted by one priest in Boston. И с этим согласился один из священников в Бостоне. He said that these boys and girls are our countrymen, are our boys. Before this movement, they did not come to the church, and now how they are made after God. Он сказал, что эти юноши и девушки, они наши соотечественники, наши ребята. Когда этого движения не было, они не ходили в церковь, а сейчас они сходят с ума по Богу. So therefore, this is the easiest process to become pure and go back to home, back to God. Поэтому это самый легкий способ очиститься и вернуться домой к Богу. Thank you very much. Спасибо большое.